Добрый день. Поздравляю с первым днем зимы. На Ставрополье зима вступила в свое правление, так сказать. Ветер очень сильный, будьте аккуратны на дорогах. В принципе, лучше оставаться дома, потому что очень сильный ветер на Ставрополье. Ехал водитель с утра на погрузку, пустой наемный водитель на «Газели». Не доехав до загрузки, опрокинуло ветром прямо на трассе, на бок лег. Поэтому будьте очень аккуратны. Всем добра.